Итак, господа, всем добрый вечер. Левша, изделие из металла на заказ. Сегодня сделал такие две прекрасные печечки. Одна простая печка-буржуйка и вторая печь-камин. Подойдет для дома, отличная вещь. Давайте начнем с маленькой. Сделана из четверочки, варочные чугунные кольца. Труба выход 110 мм, удобные ручки для переноски, чугунная дверца, чугунный колосник, зольный ящик. Теперь перейдем ко второй печке. Также чугунная дверца со стеклом, внутри чугунный колосник, зольный ящик. Вверху труба 110 мм с шипером. По бокам идут 4 конвекционные трубы с одной стороны и 4 конвекционные с другой стороны. Холодный воздух заходит снизу, нагревается, выходит сверху. Вот такие две прекрасные печки. Обе печки сейчас в наличии. Пожалуйста, кому понравились, обращайтесь.